Здравствуйте! Сегодня 1 апреля 2023 года. Я сегодня не успела проснуться. Муж мне говорит, ты знаешь, выпал такой снег, сантиметров 10, наверное. Я ей говорю, как хорошо, говорю, какая красота. Не удивилась, потому что у многих подписчиков весна такая. Не очень теплая, и со снегом, и с заморозками. И в Украине вот совсем недавно видела видео на днях, что снег был, и заморозки, поэтому я не удивилась. Вот. Еще и говорю: ты знаешь, это еще и двор придется чистить. Он говорит: да, говорит, придется и двор чистить. И я уже, честно говоря, составила план. Думаю, на днях вышло видео, где мы с Дашкой гуляли по немецкой деревне вдоль реки. Думаю, пройдемся с ней и сегодня тем же самым маршрутом и покажем все то же самое под снегом. Встаю, смотрю в окно, а в окне 1 апреля. Я даже и забыть забыла. Но утреннюю прогулку никто не отменял, и мы с Дашкой на прогулке. Идем другим маршрутом, но идем и видим везде весну. Это яблоня, здесь были шикарные яблони, и вот уже появляются почки, почки уже открываются. Дашка, пошли дальше, покажем как раз цветы, которые уже распустились. Это вот слева поля с азимами, а в том году здесь было поле с кукурузой. А в этом году озимые взошли. И вот цветы мы увидели белые, это гиацинты такого белоснежного цвета, белые-белые. И нарциссы, и миниатюрные, и обычные нарциссы, и гиацинты вот фиолетового цвета красивые. Идем дальше как раз к тем нарциссам, которые были в бутонах. И вот еще один куст, многолетний, как раз он уже взошел и цветет. Цветы очень напоминают цветы календулы. А вот это как раз те нарциссы, о которых мы говорили. Огромные цветы, вот просто огромные. Это вот они под дождем немножко наклонились, а так желтые-желтые огромные шапки нарциссов. Бордовые – это пионы, скорее всего. Вот не помню, чтобы в том году были пионы. Не помню. И вот зацвели плодовые деревья. Скорее всего, что это абрикоска, но не помню, чтобы в том году Ой, цвела абрикоска, и здесь были абрикосы, не помню. Но скажу честно, в том году, если это было 1 апреля, вот, это мы совсем недавно приехали в Германию, конечно, мы были в таком подавленном, удрученном состоянии, конечно, мало что запомнили. Но вот это вторая весна, наша вторая весна в Германии. Вот. А эта форзиция цветет. Ярко-желтые цветы. Но здесь в полях куст такой заброшенный, он не обрезается. Но тем не менее, не сформированный я имею в виду, но тем не менее, желтые цветы, яркое желтое пятно, очень красиво смотрится. Дашка решила поваляться. Травка говорит, хорошая такая, чистенькая, да? После дождика, не только после дождя, да, вчера еще был и ливень. ливень. А мы как раз спустились уже на другую дорогу, на перпендикулярную, увидели вот такой указатель. Ну, конечно, не в первый раз. В том году сколько раз я показывала такие указатели. Вот они могут быть везде. Здесь еще и около леса, и вот на трассе то, что тут изображен заяц, мне понятно. Зайцев мы видели и видео, сколько раз я снимала. Вот, но стрелка, что зайцы должны, умеют или хотят бегать только в том направлении, не знаю. Не знаем мы. Увидели вот такой островок с цветами. Фиолетовыми цветами. И вот он, мелкие белые цветочки. Ташка решила еще и травку у меня тут поесть. Вот, они у нас это растение называлось мокрица. Дашут. Травка, скажи, чистая, свеженькая, зеленая, вкусная, скажи, витаминная. Да, Дашут? Ну что, надо ждать пока Дашка покушает. Еще не завтракала. Дашка встала и говорит, никуда не пойду. Увидела на дороге лужи такие. Пойдем, Даш, пойдем, пойдем, пойдем. Смотри, как хорошо на улице, свежо. Чего ты? Тебе, говорит, хорошо. Ты идешь в резиновых... Где там мои сапоги? Ты, говорит, идешь в резиновых сапогах. Ну, пойдем, смотри, как хорошо. Как хорошо на улице, не хочешь идти? Даш, ну надо сходить, пойдем. Мы с тобой гуляем же еще совсем ничего. Вот там солнышко, солнышко поднимается в тучах. Да что, вот ко мне? Ко мне. Ну, мы с Дашкой выбрали вот такой участочек участочек и нам надо повычесываться. Да, да, шутка. Мы совмещаем с Дашкой полезное с приятным. Здесь Дашка живет в доме с нами, поэтому я вычесываю ее сейчас раз в день. Да, Дашка? У этого изюми она жила у нас во дворе, у нее был свой личный частный домик. Но там тоже, конечно, вычесывали. Вот, а. а здесь прямо обязательно раз в день я ее сейчас вычесываю. Да шутки, эта процедура нравится, она так спокойно реагирует, стоит. Да, говорит, вы же меня расчесываете. Расчесываете. Вот так, вот Дашка очень даже спокойно реагирует. Молодец. Да, да отпустила до шутку с поводка. Даша, шаг вперед, два шага назад. Пошли вперед. В воздухе, в воздухе раздается такой щебет птиц, такие трели, такие песни поют, а птиц не видно. Вот, одна или две тут пролетели и все. А такое впечатление, вот это высаженные деревья вдоль дороги. Мы сейчас выйдем на эту дорогу. А такое впечатление, что их здесь этих птиц полным-полно. А ни одной птицы не видно. А ни одной птицы не видно. Видно просторы, небо, дождевое небо. Будет еще дождик. А кстати, и сейчас. Одна, две капельки, но ну, чувствуется. Даш, кого там нашла? Пойдем, Даша, пойдем. Даш, покажи свою мордашку. Налазила в мокрой траве. Даш, покажи свой нос курносый. Вон, скажи, вся мордашка в капельках воды. В капельках воды, скажи. Дашка. А мы уже приближаемся, но ну, не к лесу. Вот это перед нами еще не лес, а просто лесополоса. Вот там сейчас будет обрыв такой вниз. Вот. Деревья еще темные-темные. И от дождя. И от того, что листики еще не начали пока распускаться. Вот пока темный лес. Темный на горизонте тоже темный лес. Но скоро все начнет распускаться. Дашка увидела собаку. Сейчас я ее сажаю на поводок. И вот мы подошли уже к этому обрыву, к этой лесополосе. Тут видно и ели, и лиственные деревья. А вот эта яблоня, она так цвела красиво в том году. Огромная! яблони но вот вы знаете а вот что-то мы забыли про нее <свят> и не приходили и не смотрели были яблоки какие яблоки не знаем а вот здесь вот как раз вот этой яблоней мы э, впервые в том году увидели косуль дашка вышла на дорогу уже домой и меня просто тянет вот просто тянет мы увидели косуль. А вот впереди на холме видно тут заграждение. Здесь паслись и коровы, и лошади. И мы не видели, ну, не обратили внимания, как-то внезапно вышли к этому обрыву, просто знакомились с местностью. Видели этих косуль. Удивились, конечно, но когда косули увидели нас, они как побежали все в разные стороны, и мы тогда поняли, что они живут в природе и свободно перемещаются. Но вот этой весной еще пока никого не видели. Выход один вот на ту дорогу. Дашка ведет. Фу, Фу что там нашла? А мы с Дашуткой идем. Он уже дошли почти до дороги. И я увидела радугу. Вот случайно повернулась направо. Вот она. Вот она радуга. Еле заметная. Прям вот в дымке, в облаках еле заметная радуга. Какая красота. Все прекрасное, рядом, все прекрасное вокруг нас. Мы с Дашуткой уже вышли на дорогу. Машин пока нету. Вот там вон. За холмами Дудерштадт штат город. Впереди видны ветряные электростанции. А мы вышли на дорогу. Вот и прямо на дереве. Вот здесь снова увидели вот такой вот знак. Но здесь правда птичка нарисована и стрелочка. Вот кто знает, скажите нам, пожалуйста, что это означает? О, небо по-прежнему такое. Все уже идем по направлению к дому. Да, Дашут. Вот, да, шут. Вот там мы гуляли, ходили. Сейчас мы уже выше того места и все прекрасно отсюда видно. Дорога идет вниз. Уже идем в свою деревню. Первые дома уже показались. Небо уже просветлело, но радуги не видно уже. Как нам удалось ее увидеть? Просто совершенно случайно. Вот так вот. Такой была сегодня наша прогулка. Всем желаю. Хорошего настроения, хороших выходных и хорошего здоровья. Пока!